أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Совершенные в период посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. В связи с этим я прежде всего расскажу о злодеяниях племени Бану Асад и о походе Абу Саламы против племени Бану Асад. Сурая — это тот поход, который был отправлен посланником Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и который состоялся без его участия. Эти походы освещают некоторые аспекты жизни посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и о том, с какой мудростью посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, предусмотрел защиту мусульман, и также они показывают то, какое сочувствие он проявлял по отношению к врагу, и эти походы освещают эти аспекты его жизни. Поход Абу Саламы. Этот поход был отправлен в 4 году по хиджре в месяце Мухаррам под командованием Хазрата Абу Салама ибн Абдуль-Асад Махзуми. Его звали Абдулла, он носил кунью Абу Салама. Его мать звали Бра, дочь Абду-Мутталиба, была его тетей по отцу, и таким образом Абу Салама был двоюродным братом посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Он также был молочным братом Хазрата Хамзы, да будет доволен им Аллах. Их кормила грудным молоком Сувайба, служанка Абу Лахаба. Хазрат Уммуль-Му'минин Умми Сальма была его женой. Хазрат Абу Салама принял участие в битвах при Бадре и при Ухуде. В битве при Ухуде он был ранен, и в течение месяца его рану лечили, и она покрылась коркой, но никто не знал, что внутри она еще не зажила. Причина похода Абу Салама. Причиной этого похода было то, что лицемеры и иудеи, живущие в Медине, были очень рады событиям, произошедшим в Ухуде, и по этой причине в их сердцах возникли мысли, почему бы полностью не искоренить мусульман, и помимо этого и у этих племен, которые жили вокруг Медины и испытывали робость перед мусульманами из-за их победы в битве при Бадре, также возникли мысли о том, что мусульмане потерпели большое поражение в битве при Ухуде, и почему бы им тоже не совершить нападение на мусульман и нанести им еще больший ущерб и не завладеть их имуществом и богатством. Таким образом, не прошло и 2 месяцев после битвы при Ухуде, когда эти племена подготовились к нападению на мусульман. И первым решило совершить нападение на мусульман племя Бану Асад ибн Хузейма. Это племя жило в Неджде. Вождем этого племени был Тулейха ибн Хувейлат. Он вместе со своим братом по имени Салама ибн Хувейлат подготовили войско для похода на мусульман. Один человек их племени Бану Асад по имени Кайс ибн Харис ибн Умейр советовал своему народу не совершать нападение на мусульман. Он сказал: «О мой народ, это неразумное решение. Мусульмане не причинили нам никакого ущерба, и они не совершали никакого нападения на нас и не грабили нас. Наше племя живет далеко от Ясриба, то есть Медины, и у нас нет такой армии, как у курайшитов.
И даже несмотря на это, курайшиты в течение продолжительного времени обращались за помощью к другим арабским племенам против мусульман. И они также намеревались отомстить мусульманам, и ради этого они выступили в количестве 3000 воинов на верблюдах и конях вместе со своими вождями. И по сравнению с численностью и вооружением курайшитов, вы не имеете никакого значения. Вы можете собрать максимум 300 воинов, и выступая против мусульман, вы лишь обманываете себя, и я опасаюсь, что в результате этого вы попадете в большую беду. Однако они не прислушались к совету Кайса. Весть о том, что племя Бану Асад готовится напасть на Медину, дошло до мусульман следующим образом. Один человек по имени Валид бин Хузайр из племени Бану Те пришел в Медину, чтобы встретиться со своей племянницей Зейнаб, которая была супругой Хазрата Тулайба ибн Умайра ибн Вахаба, да будет доволен им Аллах, и он сообщил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о подготовке племени Бану Асад к нападению на мусульман. Узнав об этом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил совершить нападение с целью самозащиты. Он призвал к себе Хазрата Абу Саламу ибн Абдуль Асада и приказал ему отправиться в поход на племя Абу Асад и назначил его командиром этого похода. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам привязал его знамя и повелел ему осуществить этот поход до того, как войско племени Абу Асад выступит против их войска, и, прибыв туда, совершить на них нападение. И таким образом в этот поход было отправлено войско численностью 150 воинов во главе с Абу Салмой для предотвращения нападения племени Абу Асад. Вместе с ними в поход отправился и Валид бин Зухайр из племени Те в качестве проводника. Имена некоторых сподвижников-участников этого похода: Абу Сарба ибн Аби Рахум, Абдулла ибн Сухайль ибн Амр, Абдулла ибн Макрама Амри, Моти ибн Фазл, Аркам ибн Аби Аркам, Абу Убайда ибн Джарра, Сухайл ибн Бейзай, Усайд ибн Хузайр Ансари, Ибад бин Башир Ансари, Абу Найла Ансари, Абу Аббас Катада ибн Нуман, Фазл ибн Харис, Абу Катада Ансари, Абу Яиш Зурки, Абдулла ибн Зайд Ансари, Хубайб бин Ясаф, Саад бин Аби Вакас, Абу Хузайфа бин Утба и Салим, освобожденный раб Аби Хузайфы. Сподвижники, сохраняя этот поход в тайне, двигаясь днем и ночью по неизвестным тропам, быстро достигли местоположения врагов. Согласно еще одному повествованию, они скрывались днем и передвигались по ночам, и через 4 дня они достигли гору Катан. Катан — это гора недалеко от Фейда. Фейда — это местность на пути в Куфу. Там находился родник племени Бану Асад. Достигнув этого места, мусульмане сразу же совершили нападение и захватили их скот и 3 пастухов, остальные разбежались. Сбежавшие сообщили о войске мусульман, и при этом они преувеличили численность исламского войска, и по этой причине племя Бану Асад испытало страх перед мусульманами из-за их внезапного нападения. И их войско в страхе убежало с места своей подготовки. И когда Хазрат Абу Салама прибыл к лагерю войска племени Абу Асад, он увидел, что они уже убежали. Он разделил свое войско на 3 группы, 2 из них он отправил вслед за бежавшими, а одну оставил при себе. И он приказал своим соратникам, чтобы они не уходили далеко в своих поисках, и если они не столкнутся с врагами, они должны вернуться и провести ночь вместе с ними. И он также дал им наставление, что они не должны рассеиваться и одержаться всем вместе. Однако враги в страхе настолько быстро разбежались, что мусульмане не нашли их. И Хазрат Абу Салама решил вернуться в Медину вместе с трофеями, которые они получили, и вместе с ними вернулся и тот человек, который отправился с ними в качестве проводника.
После того, как они совершили однодневный переход и остановились на ночлег, Хазрат Салама распределил между ними трофеи и выделил 1/5 часть посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и проводнику дали столько, сколько он пожелал. И согласно повествованию, каждый из них получил по 7 верблюдов и по нескольку коз, и оставшийся путь они преодолели с чувством радости от победы и прибыли в Медину. В общей сложности этот поход был завершен за 10 дней. То, что я рассказал выше, взято из различных исторических книг, а также из книги Сират Хатаман Набиин, жизнеописание печати пророков, книги Хазрата Мирзы Башира Ахмада. Относительно смерти Хазрата Абу Саламы повествуется, что Хазрат Абу Салама провел в этом походе более 10 дней, и когда он вернулся в Медину, его рана, полученная в битве при Ухуде, вновь открылась, и спустя несколько дней, 3 числа месяца Джамади-уль-Ахир, он скончался. Выше я упомянул о вожде племени Бану Асад Тулейхи ибн Хувайладе. О нем написано, что он был очень храбрым человеком, и о нем было известно, что он был равен 1000 воинов, и что он был очень красноречивым. В 9 году по хиджре он пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во главе делегации племени Бану Асад и принял ислам, однако позднее он стал вероотступником, и при жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он ложно претендовал на сан пророка и стал причиной смуты и раздора. И в итоге, потерпев поражение, он бежал из Аравии. Спустя несколько лет он снова приехал в Медину и, дав баят на руке Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, он принял ислам и до конца своей жизни стойко придерживался ислама. Он принял участие в битве при Кадисии и в других битвах, в которых он проявил примеры своего мужества. В 21 году по хиджре он стал мучеником в одной из битв. Всевышний Аллах пожелал ему доброго исхода и поэтому дал ему возможность вновь принять ислам. Поход Хазрата Абдуллы ибн Унайса. Хазрат Абдуллах ибн Унайс Джухани был союзником племени Бану Сальма, одного из племен ансаров. Он был участником второго баята при Акабе, битв при Бадре, при Ухуде и других. Он был из числа тех, кто разрушили идолов племени Бану Сальма. Он скончался в 54 году по хиджре, или, согласно другой версии, в 74 году по хиджре в Сирии. Племена, которые жили вокруг Медины, узнав о событиях при Ухуде, посчитав мусульман слабыми, планировали нападение на Медину. Одним из этих племен было племя Бану Лахьян, вождем которого был Халид ибн Суфьян Хузили Лахьяни. В некоторых повествованиях его назвали Суфьян ибн Халид. Он думал, что если мусульмане недавно потерпели большое поражение в Ухуде, то почему бы им, не воспользовавшись их слабостью, не напасть на них и не ограбить их, и установить свою власть над ними? Его сердце было наполнено враждой к мусульманам, и он был очень высокомерным человеком. Он подготовил войско против мусульман недалеко от Нахли или Рафата. Он подстрекал воинов своего народа и других против мусульман и собирал их. Вокруг него собралось много людей из разных племен. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, знал, что Суфьян планирует совершить нападение на Медину, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял уникальное мудрое военное решение. Вместо того, чтобы отправить войско против Суфьяна, он решил, что будет лучше с мудростью устранить основателя этой мятежной армии, и для этого опасного дела он выбрал одного своего храброго сподвижника, Хазрата Абдуллу бин Унайса. Он позвал его к себе и сообщил ему подробности о планах Суфьяна бин Халида и повелел ему втайне отправиться туда и убить его.
Хазрат Абдулла попросил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, описать его внешность. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Когда ты увидишь его, то испытаешь страх, и он напомнит тебе сатану». Хазрат Абдулла сказал: «О посланник Аллаха, я никогда никого не боялся». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Да, это правда, однако как только ты увидишь его, у тебя от страха встанут волосы дыбом». Таким образом, 5 числа месяца Мухаррам в 4 году по хиджре он один отправился в путь с этой миссией. Он сам рассказал: «Когда я прибыл в местность Урана, это долина недалеко от Арафата, я увидел Суфьяна, который шел, опираясь на посох, и за ним ходили люди из разных племен». Хузур поясняет: он ходил, опираясь на посох, не из-за своего пожилого возраста, а по той причине, что в то время люди ходили, опираясь на посох. Далее он рассказал: «Я сразу узнал его по тем признакам, которые описал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и увидев его, я действительно испытал страх перед ним, в то время как я никогда никого не боялся, и в своем сердце я произнес: воистину сказали правду Аллах и его посланник, мир ему и благословение Аллаха». Это было время молитвы Аср, и я подумал, что если я сразу пойду к нему, то мой намаз может пропасть. И я стал совершать намаз, направляясь к нему и совершая головой все необходимые движения. И когда я подошел к нему, он спросил меня: «Кто ты?» Я ответил: «Я из племени Бану Хузаа». И сказал ему: «Я слышал, что ты готовишь войско против Мухаммада, поэтому я пришел, чтобы присоединиться к вам». Он сказал: «Нет никакого сомнения в том, что я готовлю войско против Мухаммада». Затем мы продолжали разговаривать на ходу, и он проявил интерес к моим словам, и затем Суфьян бин Халид сказал мне: «Истина заключается в том, что Мухаммад никогда не сталкивался с человеком, подобным мне, а если и сталкивался, то не с такими опытными воинами». Когда мы подошли к установленным шатрам, все люди разошлись по своим шатрам, и, обращаясь ко мне, он сказал: «О мой брат из племени Бану Хуза, иди сюда». Я пошел и сел рядом с ним. Наступила ночь, и люди заснули. Воспользовавшись моментом, я убил его, отрубив ему голову, и убежал, взяв с собой его голову, и спрятался в пещере горы, которая находилась недалеко от этого места. В поисках меня люди доходили до пещеры, но они не нашли меня и вернулись безуспешными. Затем я вышел из пещеры и направился в Медину. Я передвигался по ночам, а днем скрывался. Когда я пришел в Медину, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, невольно воскликнул: «Афлах аль-вачху, это лицо обрело успех». Хазрат Абдулла, да будет доволен им Аллах, с большим смирением и мудростью произнес: «Афлах аль-вачхука, я Расулиллах, о посланник Аллаха, это ваше лицо обрело успех». Хузур поясняет: то есть я обрел успех только благодаря вашим мольбам. Затем Хазрат Абдулла рассказал ему обо всех подробностях и положил к его ногам голову этого вождя мятежников.
Согласно другой версии, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, еще до прибытия Хазрата Абдуллы бин Унайса сообщил людям о смерти Суфьяна бин Халида. Далее Хазрат Абдулла рассказал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был настолько рад этому успеху, что он подарил мне свой благословенный посох и сказал: „Это будет знаком того, что ты вместе со мной будешь в раю, и в раю ты будешь опираться на этот посох“». Этот посох всегда хранился у Хазрата Абдуллы бин Унайса, и перед своей смертью он завещал его своим домочадцам, чтобы они положили этот посох в его саван. И после его смерти они так и сделали. После того, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подарил ему свой посох, сподвижники стали называть Хазрата Абдуллу Зуль-Мехсара, обладатель посоха. Одним словом, Абдулла ибн Унайса совершил эту миссию за 18 дней и вернулся в субботу за 7 дней до конца месяца Мухаррам. Хазрат Мирза Башир Ахмад, описывая события месяца Мухаррам 4-го года по хиджре, подробно написал об этом событии. Подстрекательство курайшитов и временное поражение мусульман при Ухуде теперь с большой скоростью начинали проявлять свои опасные последствия. Таким образом, в те самые дни, когда Бану Асад планировали совершить набег на Медину, святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, получил известие о том, что люди, принадлежащие к племени Бану Лахьян, собирают большую армию на своей родине в Уране, которые расположены недалеко от Мекки, по наущению их вождя Суфьяна ибн Халида, и что их намерением было нанести удар по Медине. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, который был чрезвычайно мудр и хорошо осведомлен о положении различных арабских племен, а также о силе и влиянии их вождей, как только получил это известие, понял, что все эти беды и беспорядки были делом рук Суфьяна ибн Халида, вождя племени Бану Лахьян, и что если его личность будет устранена, то Бану Лахьян не смогут осмелиться напасть на Медину. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, также знал, что в настоящее время, кроме Суфьяна, в этом племени нет никого, кто обладал бы достаточным влиянием, чтобы возглавить такое движение. Следовательно, принимая во внимание, что если бы для оказания сопротивления Бану Лахьян был направлен отряд, это не только создало бы трудности для бедных мусульман, но и, скорее всего, привело бы к дальнейшему насилию и кровопролитию. Поэтому святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, предложил, чтобы один человек пошел и при первой возможности казнил Суфьяна ибн Халида, который являлся вдохновителем и источником этого зла. Поэтому святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, отправил Абдуллу ибн Унайса Ансари ради этой цели, и поскольку Абдулла никогда раньше не видел Суфьяна, святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, лично описал Абдулле внешность Суфьяна и так далее. В конце концов, святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Будьте бдительны, Суфьян – воплощение сатаны». Таким образом, Абдулла ибн Унайс очень умело добрался до лагеря Бану Лахьян, которые действительно усердно готовились нанести удар по Медине, а ночью нашел возможность покончить с Суфьяном. Когда Абдулла ибн Унайс предстал перед святым пророком, мир ему и благословение Аллаха, святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сразу же понял по выражению его лица, что он вернулся с успехом. Поэтому, как только святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, увидел его, он сказал: «Это лицо обрело успех». Абдулла ответил ему: «Поистине прекрасно. О посланник Аллаха, весь успех принадлежит тебе». В то время святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, подарил свой посох Абдулле в качестве награды и сказал: «Этот посох будет твоей опорой в раю». Абдулла хранил этот благословенный посох с огромной любовью и искренностью и попросил, чтобы после его кончины его похоронили вместе с ним, и его желание было удовлетворено соответствующим образом. Радость, которую выразил святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, по поводу успешного возвращения Абдуллы и особая награда, которая была ему дана, свидетельствует о том, что святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, считал мятеж Суфьяна ибн Халида чрезвычайно опасным и считал его казнь проявлением милосердия для поддержания мира и спокойствия в обществе.
Противники ислама обвиняют посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в том, что он разрушил мир в обществе, проливая человеческую кровь. Но что касается его, то он для того, чтобы сохранить жизни даже враждебных людей, избрал этот способ убить одного человека, чтобы были спасены жизни многих людей. Это является вершиной проявления сострадания к человечеству. В то время как сегодняшний мир под предлогом убийства нескольких людей проливает кровь невинных детей, женщин и пожилых людей, и при этом они с упрямством говорят, что это неминуемо для войн. В то время как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел не убивать детей, женщин, пожилых людей, служителей религии и тех, кто не участвует в боевых действиях. Одним словом, этот пример посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является наивысшим образцом, и в этом и заключается учение ислама. Поход в Раджия. Подробностей этого похода очень много, но сегодня я представлю вашему вниманию лишь некоторые из них. Этот поход также называется походом Марсад ибн Марсада, потому что он был главой этого похода. Но более он известен как поход в Раджия. Раджия — это источник племени Хузель в Хиджазе. Его нынешнее название — Батия. Он находится в 70 километрах к востоку от Мекки. Этот поход был совершен в 4 году по хиджре в месяце Сафар. Согласно Ибн Исхаку и Ибн Хишаму, он был совершен в 3 году по хиджре после битвы при Ухуде, и согласно толкованию к Сахих Бухари, Фатхуль Бари и Муахиб Лидунья, этот поход был совершен в конце 3 года по хиджре. Наш исследовательский отдел также написал свое мнение об этом. И они обратили внимание к книгам по истории, в которых есть разногласия относительно даты этого похода, и это может помочь исследователям исторических событий, поэтому я прочитаю вам об этом. В исторических и биографических книгах написано, и даже в Сахих Бухари, события о походе в Раджия и инцидент в Бире Мауна совмещены. Некоторые биографы обратили на это внимание, и при этом они совершили одну ошибку. Большинство биографов описывают поход Раджия в 4 году по хиджре, и, приводя подробности, они пишут, что Хазрата Хубайба и Хазрата Зайда продали в Мекку, и из-за того, что начались священные месяцы, мекканцы держали их в тюрьме, и после того, как священные месяцы закончились, они убили их обоих. Эти подробности приводят большинство биографов. Однако, если мы поразмышляем, то возникает вопрос в связи с тем, что из 4 священных месяцев 3 месяца, а именно Зулькаада, Зульхаджа и Мухаррам, длятся подряд, а 4-й священный месяц Раджаб наступает спустя 5 месяцев после Мухаррама, и этот поход был совершен в месяце Сафар, когда первые 3 священные месяца уже прошли, и до 4-го священного месяца оставалось еще 4 месяца. Если мы считаем, что этот поход был совершен в месяце Сафар в 4 году по хиджре, то это означает, что священные месяцы уже начались, и это противоречит разуму. И также, если в это время не было священных месяцев, то не было никакого смысла держать их в тюрьме так долго. В то время как мекканцы жаждали отомстить мусульманам, они убили бы их сразу же, чтобы погасить огонь своей мести. Почему они так долго держали их в заключении, и при этом они взяли на себя все расходы по их содержанию в тюрьме? Те биографы и историки, которые описывают этот поход в месяц Сафар в 4 году по хиджре, не обратили внимания на эти вопросы. И у нас останется только один путь из двух. Либо сказать, что это произошло в священные месяцы, и они долго находились в заключении. Это неправильно. Либо сказать, что все повествования о том, что начались священные месяцы, правильные, и они действительно в течение длительного времени находились в заключении. И в этом случае мы должны признать то, что большинство историков и биографов ошиблись в дате этого события. Однако мы отдаем предпочтение мнению тех немногочисленных историков, которые утверждают, что когда они были проданы в Мекке, то начались священные месяцы, и это был месяц Зулькаада.
Книга Ибн Исхака считается одной из самых первых биографических книг, и также Ибн Хишам. Они оба написали, что поход в Раджа произошел в 3-м году по хиджре после битвы при Ухуде. И также известный достоверный толкователь Бухари ибн Хаджар в своей книге «Фатхуль Бари» также написал, что этот поход произошел в конце 3-го года по хиджре. И также в достоверной биографической книге «Мувахиб Лидунья» написано, что этот поход был совершен в 3-м году по хиджре в конце месяца Шаваль, и в месяце Сафар в 4-м году по хиджре Хазрат Хубайб и Хазрат Зайд были убиты. И когда до Медины дошла весть об их убийстве, эту дату стали считать датой совершения этого похода. Написано, что одной из причин этого похода является то, что когда Абдулла бин Унайса убил вождя племени Бану Лахьян, о чем я рассказал выше, после этого это племя горело огнем мести, и днем и ночью они были погружены в мысли о том, как им отомстить мусульманам, и некоторые люди этого племени пришли к племенам Азал и Кара, люди которых были очень искусны в стрельбе из лука. Племя Азал являлось одной из ветвей племени Хун бин Хузайма, которое происходило из племени Азал бин Дейш. И племя Кара также было одной из ветвей племени Азал бин Дейш. Представители Бану Лахьяна, обращаясь к ним, сказали, что они пришли к Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха, и попросили его, чтобы он отправил нескольких своих людей учить их и проповедовать ислам в их племенах, и что они полностью убеждены в том, что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, обязательно отправит своих людей к ним. И когда Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, направит к ним своих людей, они продадут их мекканцам за очень большие деньги, и мекканцы убьют их, и таким образом мы отомстим им, и вам тоже достанется доля из этих денег. И согласно этому коварному плану, 7 человек из племен Азал и Кара прибыли в Медину. И при встрече с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, они сказали, что в их племенах ислам получил распространение, поэтому отправьте к нам несколько людей, чтобы они учили их и проповедовали им ислам. В эти же дни посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подготовил отряд из 10 человек, чтобы они разведали о происходящем в Мекке и в ее окрестностях, и сообщали ему об этом. И когда эта делегация из племен Азал и Кара прибыли к нему, он отправил вместе с ними этих 10 сподвижников. Согласно другой версии, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил вместе с ними 7 сподвижников. Ибн Хишам написал, что их было 6, а Аби Саад написал, что их было 10, и назвал имена 7 из них. В Сахих Бухари также упоминается о 10 сподвижниках. Одним словом, большинство написало о 10 сподвижниках и назвали имена только 7 из них. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил их амиром Хазрата Ахсана ибн Сабита, согласно другой версии Хазрата Марсада ибн Аби Марсада. Хазрат Обетованный Реформатор написал об этом. На 4-й год по хиджре 2 арабских племени, Азал и Кара, послали своих представителей к святому пророку, мир ему и благословение Аллаха, чтобы сообщить ему, что многие люди в этих племенах склоняются к исламу. Они попросили святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, прислать в эти племена мусульман, хорошо знающих ислам, с тем, чтобы эти учителя некоторое время прожили среди этих племен и научили их новой религии. На самом деле это был заговор, составленный племенем Бану Лахьян, злейшим противником ислама, чтобы они убили этих людей и таким образом отомстили за своего вождя Суфьяна ибн Халида.
Они послали выбранных ими людей из племени Азал и Кара к святому пророку, мир ему и благословение Аллаха, посулив им богатую награду. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, ничего не подозревая, ответил согласием на их просьбу и отправил 10 мусульман в эти племена, чтобы они обучали их принципам и основам ислама. О дальнейших событиях я расскажу в следующий раз, иншаллах. Сегодня я вновь хочу обратиться к вам с особым призывом молиться за мусульман Ахмади, находящихся в заключении в Йемене, особенно за национального президента Ладжна Имайла, вспомогательной женской организации. Ее и некоторых других людей, которые отказались от предложения отречься от своей веры, содержат в очень тяжелых условиях. Пусть Всевышний Аллах создаст средства для их освобождения. Молитесь также за тех мусульман Ахмади, которые находятся в заключении в Пакистане, чтобы они были освобождены. Продолжайте молиться за палестинцев. Иногда кажется, что условия улучшаются, но они в конечном итоге ухудшаются. Израильское правительство действует очень упрямо. Да спасет Аллах Всемогущий палестинцев от этой жестокости и даст мусульманам возможность сыграть свою роль в этом. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله